Вот это интересно. Я попросила его закрыть на блок. Он должен был закрыть на блок. И кто-то опять проникал в квартиру, даже когда у меня сын спит в квартире. Сын инвалид на голову. Еще нижняя не закрыта. И еще у меня не работают датчики. Вот здесь я прохожу, только вот в обратную сторону работает, а когда подходишь к дверям, не работает. А если пройти аккуратненько отсюда, она вообще не работает. Так что домушникам самый кайф. Так вот, дальше расследую. Захожу. То есть на блокировке она стоит где-то вот так вот. Полностью это как бы доступ. Видите, она была еще отклеена. Хотя я ему говорила, чтобы он его заклеил. То есть факт проникновения на лицо. На моих глазах он закрывал. Ну, конечно, у меня сын так вот на голову долбанутый. Вот, сказать, что он все это соблюдал, не факт. А здесь стоит камера. И сейчас я посмотрю, что здесь записалось. И было ли стерто какая-то часть или какой-то фрагмент. И вот он спит. Попросила закрыть дверь на блок или пучку поставить и нижние закрыть. Ничего не сделала. Двери открыты. Красава.